Вагапова Лейсан Зинуровна. У нас замечательные результаты у нашего папы. Он страдал псориазом 10 лет. И узнали о компании МПЛ по отзывам в соцсетях. Порекомендовала подруга. Начали применять дрожжи. Melts, Alt Grow, Relax, Hepper, печень, да, по-моему. В общем, очищение, через очищение начал проходить у нас псориаз. Сначала обострение было очень сильное, и потом пошла на спад, и в течение 3 месяцев чистая совершенно кожа. Также параллельные результаты. Давление нормализовалось, храп уменьшился, вес уменьшился. Так, ну, в общем, чувствует себя человек 65 лет очень хорошо. Мы рады, что познакомились с этой компанией. Результатов очень много и у моей мамы, и у дочери. Кушаем дрожжи.